Друзья, всем привет! Сегодня я еду в город Бизен. Это находится в префектуре Окаяма. 116 км. Вот сейчас я вам покажу на карте. 116 км. Это мне на час дня. Сейчас 7 утра. Немножко я раньше выехал. Вот, Япония. Вот 116 км здесь. Значит, надо проехать. В общем, поехали. Сегодня зайдем в интересный магазин с товарами для трак-драйверов. В общем, посмотрим, что там продают. Я там еще ни разу сам не был. И также по пути я вам немножко отвечу на ваши вопросы, которые вы мне задаете в комментариях, на которые, ну, так сразу не ответить, да, в комментариях. Я постараюсь отвечать, читаю все, не на все отвечаю, потому что не успеваю, просто комментариев много. Вообще большое спасибо, что вы пишете. В общем, буду отвечать в своих видео на ваши комментарии. Поехали. Ниндзя. Видите, как он заводится. Поехали. Большие грузы обычно возят с сопровождением. Видите, вот сопровождение с мигалочкой. Кто-то экскаватор повез. Так, ребят, по поводу ответа на вопросы. Поехали. Первое, режим труда, да, вот меня спрашивали. Значит, есть у нас вот такие правила есть, что каждые 4 часа надо 30 минут отдыхать. То есть каждые 4 часа ты должен останавливаться на 30 минут. И каждый день должен быть беспрерывный отдых на 8 часов. То есть 8 часов ты должен каждый день полностью беспрерывно отдыхать. Но опять же, да, мы не ночуем в траках, поэтому как бы до этого дела вообще не доходит. И это проверяет на самом деле только вот мое начальство в фирме, и все. Больше никто, никакие полиция там это все не проверяет. Полиция просто так не останавливает, я уже говорил. И вот по поводу перегруза тоже вот вопрос был, да. У нас голова не болит по поводу перегруза. Ну, конкретно говорю у нас, да, вот контейнеровозы. Потому что, ну, как контейнер перегрузить? Если его перегрузить, тогда он в порт не заедет. Тогда его не примут в порт, и это будет головная боль уже именно у завода, который отправлял этот контейнер. Потом есть такие участки дорог, где там нельзя, где есть весы, да, стоят, и там нельзя, допустим, больше 20 тонн проезжать. Но в этом случае нам заранее говорят, то есть мне даже на листике расписывают, там, что по какой дороге ехать просто. Или даже вот часто такое бывает, что просто говорят, едь там по такой-то дороге, и все. Кстати, у нас в этой фирме вот не заморачиваются по поводу, они не объясняют, как именно ехать по той дороге, там, как на нее выехать. Они просто вот мне бывает говорят, там, едь по такой-то, по такому-то хайвею, допустим, и все. Если я даже не знаю, то я могу подойти там у водителей уже спросить, где оно находится и как туда выехать. А так, в основном, видите, то есть перегруз и вот перегруз по осям, допустим, да, сколько осей должно быть, я тоже не знаю, это все, за все, это головная боль именно у фирмы, у офисных работников. Мы за это не отвечаем. Мне вот сказали контейнер отсюда туда, и все. И вот это я делаю. И даже вот, допустим, если я вот где-то проеду по дороге, допустим, а там перегруз, и там нельзя было по этой дороге, и вот весы проехало, оно зафиксировало, да, там камера где-то висит, то штраф придет именно в фирму, не мне. Я даже об этом, возможно, и не узнаю. А может и узнаю, если, допустим, мне проблема будет для меня, если мне, допустим, говорили не ехать там, да, а я поехал, тогда да, тогда я об этом, конечно, узнаю. Скорее всего, штраф мой будет. Ну и то, штраф будет именно фирма моя кинет мне штраф. Не полиция, да, а именно моя фирма. И там в основном до $200 штраф. У нас, по-моему, любой штраф даже за аварию это $200. И все. То есть, неважно, кто там виноват. Не, ну, точнее, если это я виноват, да. Если кто-то другой, тогда это не моя вина.
Также был вопрос такой по поводу правил дорожного движения. Немножко отличаются, ребята. Вот смотрите, вот допустим, да, здесь, значит, 3,7 по высоте можно проезжать. И дальше висит знак: грузовикам въезд запрещен. И вот ниже написано «Огата». То есть, видите, вот ниже, значит, дополнение к знаку. «Огата» это значит грузовик. И все. То есть, ну, иногда, да, нужно читать, уметь читать вот эти вот дополнения к знакам. Потому что бывает такое, что там, допустим, разворот запрещен, знак висит, а ниже дописано там только для такси. И это, естественно, на японском дописано. И ты должен знать, что там написано. Такое вот часто бывает. Вот здесь небольшая пробочка образовалась, смотрите. Вот пробки в основном вот такие вот в Японии. То есть не пробки, а даже заторы, да, я бы так сказал. То есть это именно из-за светофора. И потом сейчас утро, это все на работу едут люди. Дальше еще вопрос был по поводу ремонта. Ремонтом тоже мы не занимаемся. Мы водители, мы только водим машину. Для ремонта у нас есть свой сервис. Они занимаются ремонтом. Моя задача в случае чего, там лишних каких-то звуков, да, стуков или лампочка где-то загорелась, в общем, неважно, и я должен вовремя доложить, и все. Вовремя доложить, и тогда меня поставят на ремонт, и все как бы. И то, я даже не буду знать, что именно они там отремонтировали. В случае, если пробил колесо там, то то же самое я должен позвонить начальству. Начальство должно связаться с этим, ну, как она, типа шиномонтажка, да, вот такая, которая, знаете, ездят они на таких грузовиках, типа шиномонтажка на колесах. И они приезжают и ремонтируют. Единственное, что я должен позвонить начальству и сказать, где именно я нахожусь. И с этим немножко сложно, так как в Японии вообще у домов нету номеров. То есть ты не можешь по карте посмотреть, там, допустим, улица такая-то, номер такой-то, да? На карте этого нету, просто название улицы может быть, и все как бы. И ты должен примерно сказать, где именно ты находишься, возле чего или ближе к какому светофору. Опять же, да, я вам уже говорил, что светофоры имеют название. Поэтому ты говоришь там, я вот проехал светофор такой-то и вот остановился, допустим. Дальше расход топлива тоже был такой вопрос. Расход топлива у нас не контролируют. Как бы, ну, я сдаю отчет, да, сколько я там заливаю. Но так, чтобы мне там говорили, чтобы я экономил топливо, такого нету. Тем более, ну, я как бы нормально, смотрите, у меня вот, да, даже компьютер показывает, эко-режим 10 баллов. Да, сейчас, да, 10. И, ну, у меня обычно так. Мне нравится так ездить, это режим, мой режим вождения. Но есть водители, которые вообще, то есть, вообще не экономят топливо, и они там на полную гашетку давят, и никто им ничего не говорит. То есть за это все нормально. Есть японцы, которые сильно экономят, допустим, они там даже глушат двигатель, когда там останавливаются, то есть бывает такое. Ну, в плане останавливаются там на перерыв, да, на какой-то. И глушат двигатель. Я же, допустим, не глушу обычно, если... Потому что у нас, видите, погода какая у нас. Сейчас дожди идут, потом дожди пройдут, начнется жара конкретная. Вот август в основном у нас вообще очень жарко, прям с машины не хочется вылазить. Это даже в машине из-за того, что окна у нас не тонированные, именно в фуре жарко. Солнце пробивает просто, как в аквариуме сидишь, и солнце пробивает лучами, и жарко все равно, хоть и под кондиционером.
Вот пока что вот такие ответы на вопросы. Задавайте еще вопросы, буду отвечать постепенно. Так, здесь что-то пожарка стоит, смотрите, давайте посмотрим вместе. Пожарка и скорая вижу. Видите, слева. Возможно, что-то произошло. Хотя пожарка маленькая, значит ничего не произошло. Может даже авария какая-то. Обычно, когда авария, съезжаются все, и пожарные, и скорая, и полиция. Все, кто только мог приехать. Поэтому бывает и такое. Вот видите, сейчас вот школьники дорогу переходят. Школьницы. Вот, проехало метро, видите, открылось этот шлагбаум. Шлагбаумы всегда открываются очень быстро. То есть метро проезжает и сразу же открывается шлагбаум. Не надо ждать 15 минут. Вы, надеюсь, понимаете, о чем я, да? В общем, поехали дальше. Смотрите, бабушка на велосипеде на светофоре стоит. Хотя там можно не стоять. Тем более на велике. Она остановилась все равно. Хотел, ребята, рассказать еще про нашу фирму. Значит, у нас очень большая фирма, очень много водителей, поэтому поделена вот на команды. Вот в нашей команде, допустим, 30 человек. В разных командах разного цвета фуры, то есть по-разному. У нашей, допустим, голубого, да, цвета, вот как у меня. Там есть разных цветов фуры. В общем, всех людей я, конечно, не знаю. Знаю там, я даже с нашей командой не всех знаю, потому что я некоторых даже и не видел ни разу. Вот вчера, допустим, я встретил одного мужика, он, оказывается, вот с нашей команды, но я его увидел вчера первый раз за вот несколько месяцев. Я работаю, да, здесь. Увидел только первый раз, потому что он выходит что-то в обед, он там полдня всего работает. То есть все по-разному. Кто-то вот приходит, у нас же есть арбайто, это те, которые по часам получают деньги. И есть вот как мы, да, вот у нас чисто зарплата плюс переработка. И все. Вне зависимости от того, сколько ты контейнеров там отвез, привез. Просто зарплата плюс переработка, плюс бонусы там разные есть. Есть 2 раза в год у нас бонус там. Плюс еще за то, что ты там не опаздываешь, бонус раз в месяц. Там, ну, еще много всяких фишек, короче. Всего так сразу не могу рассказать. А это самое. А вот есть люди арбайто, которые просто по часам получают деньги. И они там выбирают себе график сами. Там как им удобно, в общем. По поводу медицинской страховки я вот не знаю, есть ли у них или нету, вот серьезно. Потому что вообще без медицинской страховки в Японии очень тяжело. Медицина очень дорогая. И даже там поход к стоматологу, допустим, будет, ну, недешево стоить, если у тебя нету медстраховки. А если есть, то вот у меня, допустим, она покрывает 25% от всей суммы я плачу. То есть остальное все платит медстраховка. Плюс раз в год у меня там, по-моему, в долларах, если взять, они сейчас повысили, по-моему, уже 600, по-моему, долларов. Раз в год это то, что вообще бесплатно. То есть вот. Причем у меня уже очень давно вот такая страховка. Хоть и я поменял, да, вот я с одного предприятия на другое перешел, поменял, а страховка такая же, в принципе, осталась. Там очень много нюансов по этой страховке. Но вообще, если вот хоть один человек в семье работает, то его страховка распространяется на других членов семьи. Он может оформить там жену, детей, то есть самых близких родственников только может.
И даже, по-моему, маму или папу может оформить туда. Еще вопрос мне задавали такой, есть ли водители, значит, на своих грузовиках. Ребята, вот честно, я ни разу не видел. Здесь все работают на предприятиях. Насколько я знаю, да, на своем грузовике самое первое, это невыгодно работать. Абсолютно невыгодно. То есть, если у тебя всего один грузовик, невыгодно тебе работать, ты из-за налогов, из-за расходов ты не будешь отбивать деньги, то есть будешь получать примерно, наверное, столько же, сколько и получаешь, работая на предприятии, на чужом грузовике. Плюс еще работу тяжело будет найти на одном грузовике, то есть обычно это никому не надо, никакой фирме, там работник на своем грузовике, то есть если у него всего один грузовик. Нужно обязательно предприятие и минимум, чтобы было 10 фур у тебя, тогда ты будешь что-то зарабатывать. А так и смысла нету. В общем, на своем грузовике я не знаю никого и никогда не видел, чтобы работал кто-то на своем грузовике. Также задавали вопрос, как вот приехать в Японию и устроиться, да, на работу водителем. Я вам скажу от себя, наверное, есть шансы, наверное. Я не могу сказать на 100%. Но шансов, очень мало. Ну вообще, то есть обычно вот как, если вы приезжаете в Японию, самое первое, естественно, вы не знаете языка японского. С английским, здесь английского никто не знает. По крайней мере, в этой сфере вообще никто не знает. Никто вообще. Вот в плане, прям в прямом смысле. Так что надо знать японский язык. Это первое. Читать нужно еще японский. Вот, допустим, вот сейчас даже знак, да, видите, я не успел прочитать. Я медленно читаю, честно. Но знать нужно. Ну, там стоп, там по-английски написано. Потом следующее, что вы, когда приезжаете в Японию, вы, вот, допустим, работодатель, да, вы приходите... первое, еще виза, конечно же. У вас должна быть виза, которая позволяет вам работать. Да, с другой визой вам не возьмут на работу. Следующее, допустим, если у вас есть рабочая виза, вы приходите устраиваться на работу водителем. И работодатель, видя, что вы там живете в Японии там 1-2 месяца или даже год, вы для него, в принципе, турист. Ну, вот сами поставьте себя на его место, да. То есть у тебя работают все японцы, и здесь вот приходит человек, хочет устроиться на работу, и он живет там несколько месяцев в Японии. Он, в принципе, даже если знает японский язык, он не знает вообще, как работа поставлена в Японии. Здесь совершенно все по-другому. Да, здесь, много разных нюансов в работе. Надеюсь, вы это все поймете с моими видео постепенно. И вы для него иностранец, который может, в принципе, где-то что-то вляпаться куда-то и потом чухнуть домой, и все. То есть, поэтому вряд ли вот, кто-то вас возьмет на работу. Это, то есть, есть такие отчаянные, но еще найти надо такого. Еще найти надо такого работодателя, который отчаянный, там возьмется, да, вот как я, допустим, устроился, это, вообще, то есть 1 на миллион, мне кажется, таких случаев. Действительно, вы же, вряд ли вы еще вот видели какие-то видео с водителем грузовика в Японии, да, нашим. Да и американцев здесь как бы вообще, вот я даже в этой фирме тоже, я первый иностранец, который водитель. У нас еще, кстати, есть иностранец в этой фирме, бразилец, но он работает в сервисе, он на СТО, СТОшник. Но он живет в Японии, он очень хорошо говорит по-японски, потому что он вырос здесь, он там студентом, когда был, он сюда переехал. И живет очень давно, ему сейчас уже лет 35, по-моему, я с ним вот общаюсь. У него, кстати, Prius 50-й. Меня что удивило, что он туда вбухал нормально денег, короче. Он поставил себе пневмоподвеску с такими баллонами сзади в багажнике, на весь багажник у него. У него багажника практически
Не практически, у него вообще его нету, можно сказать, как багажника, потому что там открываешь, там 2 больших баллона буквой В так стоят, и посередине, там где было место, он туда впендюрил колонку большую. То есть багажника нету, можно сказать. Скорее всего, у него нету детей, я не знаю, потому что когда с детьми тебе необходим просто багажник. А тут, я не знаю, ну нету у него багажника. Так что по поводу трудоустройства в Японию, приехать и работать водителем грузовика, как мое мнение, надо прожить минимум лет 5, наверное, в Японии. И тогда у вас будут шансы уже, и японский будет язык, и какое-то доверие будет работодателя, то есть чтобы он вас взял к себе на работу. В нашей, допустим, фирме у нас не берут даже просто без стажа, неважно, японец, не японец, не берут без стажа водителей, то есть берут только со стажем. Но много есть фирм, где берут без стажа, где берут просто вот, да, вы получили себе права там, и берут и вас учат ездить там и все это. Много таких фирм. Тут даже не важно, иностранец ты или нет. То есть в Японии нету такого, что не иностранец. Хотя на некоторых предприятиях может и есть. Не знаю, я с таким не сталкивался, серьезно. Но, по крайней мере, вот в нашей сфере я так понял, что не важно, иностранец ты, не иностранец. То есть абсолютно не важно. Берут, то есть вне зависимости от этого. Единственное, что, да, естественно, если вы только приехали, они смотрят на то, что вы просто не знаете их культуру, их как общение на работе, да, ведь даже в рабочем, вот в работе используется даже немного другой японский язык, нужно культурный японский язык использовать там, со всеми вот там вот этими нюансами, то есть это надо знать. Вот, в общем-то, и все. Что по поводу иностранцев, да, вот есть у нас в Кобе, я знаю, один ездит араб, значит, араб на фуре тоже. Там какая-то арабская фирма. Не знаю за него ничего, просто я видел его несколько раз. И я слышал еще, что ездит американец. Американец ездит в городе Осака, рядом с нами, на фуре. Я за него слышал. И я знаю даже, что он за меня тоже слышал. То есть он мне там через кого-то передавал привет. И я также ему ответил. И все, но я его не видел даже ни разу. И как бы все. Едем дальше. Так, ребят, ну вот, в общем-то, мы остановились в этом магазине. Сейчас зайдем посмотрим, что там почем. Здесь также есть комбини, вот такая вот площадка. Идем посмотрим. Смотрите, цена 2750 за одну штучку. За одну вот такую вот лампочку. Давайте я быстро пройдусь по магазину. Вот такая, допустим, 748 йен. Сейчас я первый раз в этом магазине, как бы ничего не знаю. И 2500. Да, здесь цены, конечно, разнятся очень с ценами в интернете. Абсолютно разные цены, потому что в нете намного дешевле. Но это так как это магазин все-таки. Какой-то этот чехол на такую вот машинку. Коврики. Я думаю, сейчас там еще будут коврики где-то. Вот цена 12 тысяч на ручки, блин, 12 тысяч йен. Охренеть цены. Так, ну здесь мыльно-рыльная, так скажем, глако есть. Воск. Дешево. 1400, я подумал, 14 тысяч, блин. Думаю, нифига себе. Так, 25 тысяч йен.
Вот это вот то, что сбоку цепляется. Вот сюда вот. Поняли, да? Вот это над фарой. Значит, стоит 63 тысячи йен пара. Охренеть. Ценный бак вот такой вот, сколько стоит. Цены нету здесь. А, не, есть. 280 тысяч йен. Вот этот вот... тут цены 145 тысяч йен. Какие-то ручки, тут видите. Вот сейчас чехлы на руль. Кстати, надо посмотреть. Зеркала 7 тысяч йен. $2600 йен стоит вот такая штука, а мне ее бесплатно подарил один водитель. Точно такой же. Один в один. Вон, сеточки на окна. Стоит 5000 йен. Вот чехлы на рули. Блин, здесь есть прикольные, конечно, по 5500 йен, тоже дорого. В интернете за 3. 400, 5500, офигеть, дорогие. Вот этот 5500 прикольный, конечно. Но дорого здесь. $4000 йен на этот, на селектор коробки. 3800, смотрите. 4800 такая. О, дудки тебе. 33 тысячи йен, вот такая вот. Вот 30 тысяч йен. Так, 29, 33. Так, 11 тысяч йен. У меня такие установлены, кстати, изначально. Это 3900. Все эти LED. Вот такая прикольная 9100. Класс. Зеркала. Вот у меня, кстати, было такое на предыдущей фуре. Да, вот такое. Я его купил за 3000 йен. Здесь он 4700 стоит. А я купил на заправке вообще за 3000 йен. 3 с чем-то. Ну, на 1000 йен дешевле, в общем. Вот такие вот, смотрите, на болты насадки такие. 3900 йен стоят. Вот такие вот фары, смотрите, 176 тысяч йен. Вот задние стопы. Ценника нету. Где тут ценник? Нету ценника на стопы. Вот такие вот поворотники, 43 тысячи йен. Все, я возвращаюсь к машине. Я уже на самом деле почти подъехал. Мне еще ехать 30 минут. Сейчас 10 утра, а мне на час туда. Поэтому я буду сидеть здесь, ждать. Отдыхать. Еще, кстати, ребята, мне, скорее всего, скоро поменяют оператора. Будет другой оператор. И именно поэтому мне поменяют машину. Дадут такую же, только другую, короче. Вообще у нас очень редко меняют машины. Точнее, вообще обычно не меняют, только если на новую. Но у меня я только пришел. Я только пришел, значит, в эту фирму. И вот уже несколько месяцев проработал. И меня недавно совсем вызвал начальник. И спросил, хочу ли я больше зарабатывать, чем сейчас. Потому что, ну, они увидели, я справляюсь со своей работой, то есть за эти несколько месяцев. Поняли, что я могу еще больше работать. И, естественно, они меня спросили, ну, хочешь ли ты
больше зарабатывать, больше работать. В общем, мы можем тебе, если, ну, по желанию, конечно, поменять оператора, там будет другая немножко работа. Ну, принцип тот же самый. Наверное, будет переработки больше, я так думаю. Либо дальше буду ездить, но я еще точно нюансов этих не знаю. Как бы он мне объяснил, там немножко больше работы, но и зарплата, соответственно, побольше. Я, естественно, сказал, конечно, да. Конечно, да, конечно, да. Конечно, да. И, в общем, ну, они мне поменяют. Ну, он сказал, что так как меняешь оператора, нужно поменять машину. Она будет, по-моему, такого же цвета, я еще точно не знаю. Но я остаюсь в этой же команде, то есть поменять машину, потому что там надписи на этой машине, значит, там другого оператора будут, другие надписи. И плюс рация там другая. То есть почему именно там надписи не поменять, не знаю, в общем, ребята, это ихние там эти терки. Ну, я как бы не против, да. Я руками и ногами за, потому что больше платят, короче, и все. В общем, буду отдыхать сейчас и поедем дальше. У нас начался дождь. 2 часа я просидел, сейчас 12. Выезжаю, смотрите, какие красивые здесь горы вообще. Вид здесь, конечно, офигенный. Горы очень красивые. Вольво новенькая. Хорошая. Мне очень нравится Вольво. В общем, поехали. Вставляем ключ. Сейчас я вам объясню, как японскую машину заводить. Ниндзя! Оп. Все, теперь только так. На Вольво такой пацан, смотрю. Покрашенный. Блондин, блин, японец. Короче, сейчас будут такие козьи тропы, как вы любите выражаться. Вы же любите. Такие узкие места, блин. И у нас на выезд здесь машинки повставали. Вот такие деревушки вот проезжаем. Знаете, еще часто пишут, значит, спрашивают по поводу того, нормально ли это в Японии, да, менять часто работу, допустим. Я вам скажу, я не знаю за все сферы, да, деятельности, но, допустим, вот именно водители, это вообще нормально здесь. То есть ничего здесь, никакого зашквара, как мне некоторые пишут, в этом нету абсолютно. Водители меняют работу и довольно часто. То есть это нормально, это... То есть где-то лучше, да, ты идешь туда, где-то больше платят, где-то очень много водителей еще выбирают работу себе не по зарплате, а именно чтобы им подходило это, да, то есть где-то там кто-то хочет меньше по времени работать, кто-то наоборот, у него много свободного времени, он хочет больше на работе проводить время, больше зарабатывать соответственно. То есть все абсолютно по-разному. И в этом ничего такого нету. Так что, скорее всего, это все зависит от того, какая именно работа, да, может быть. На какой-то работе это очень важно проработать долгое время, на какой-то нет. Допустим, вот на этой работе у нас не повышается зарплата с каждым годом. Вот есть такие предприятия, где повышается зарплата. Вот на предыдущей работе на восьмитоннике работал я там, и вот там повышается, там с каждым годом растет зарплата у тебя. То есть есть свои плюсы в этом. На этой работе плюсы, то, что у нас 2 раза в год, допустим, бонус идет. Бонус — это дополнительная зарплата. Смотрите, меня кто-то обгоняет, вот, грузовик. А здесь, видите, желтая полоса, здесь обгон запрещен. Вон даже сейчас вы увидите знак, висит обгон запрещен. Это он сейчас нарушал. Полиция бы увидела, обязательно бы его поставила. Обязательно. Это потому, что я еду, мол, 50 км в час. Но тут дорога в горку идет. Я не могу ехать быстрее. Просто двигатель не позволяет. А там нетерпеливый какой-то водитель попался, видите, и пошел на обгон. Пошел на нарушение. То есть в Японии тоже, естественно, бывают нарушения.
Вот и пошли козьи тропы, как говорится. О, здесь вообще, смотрите, слева я не пройду по веткам. Кто-то навстречу. Вообще классно. Нормально. Тут вообще, если кто-то будет навстречу ехать, мы не разъедемся на таком повороте. Тут вообще трындец, чтобы вы понимали. Еще и по бокам вот эти вот каналы, видите, проходят, которые как раз колесо помещается. Чисто по деревням ездим. Трындец, конечно, дороги здесь. Так, здесь у нас направо надо. Ну нормально. Да, и светофор загорелся уже красный, блин. Нормально. Светофоры эти есть такие в деревнях. Они реально там на 5 секунд. Вот 5 секунд погорел зеленый, все, сразу красный. И следующим 5 секунд там. Ну, это я так, конечно, преувеличиваю, но вы поняли, ну, очень быстро. Вот он загорелся зеленый, уже все, красный сразу. Чтоб никто не гонял, наверное. Река. Так, и что нам, докуда ехать? А, ребят, вон еще ехать и ехать. Вон свалочка такая небольшая справа. Это, скорее всего, переработка. Видите, мусора. Они сразу упаковывают там. Видно было баулы. Перерабатывают и куда-то отправляют. Я вот знаю точно пластик. Пластик перерабатывают и отправляют в Таиланд. Это, ну, я, по крайней мере, возил вот такой пластик несколько раз. Это на Таиланд было. Да, здесь
конечно, трындец, как всегда. Так, тут нам направо. Ветки здесь торчат. Скорее всего, фуры здесь редко ездят, наверное. И даже в деревне за мной кто-то уже пристроился. То есть тут даже в деревне вот бывает в каком-то глуши в какой-то останавливаешься, и за тобой уже шлейф целый уже собрался машин. Опять ветки, сейчас контейнером зацеплю. О, я услышал. Сейчас опять. Так, когда нам там уже мы приедем куда-то? Отлично. Интернет не ловит здесь. Сейчас каска. Как здесь узко, блин. И дорога слегка это неровная, подубитая. А за мной все едут и едут. Кто-то прям вот ему туда же надо, куда и мне. Да, дороги тут, конечно, не очень. Вот это вот считается как ужасные дороги в Японии. Но здесь, скорее всего, из-за того, что горы, да, и из-за такая почва здесь, что дороги ремонтируй, не ремонтируй, они будут такими. Я так думаю. То есть видно по самому полотну, да, что дорога не старая. И все же она неровная. Ям нету на ней, но она сама по себе неровная. Она... Так, и нам где-то тут налево надо. И где нам налево? Скорее всего, здесь, да? Да. Это какая-то тоже свалка, типа. Интересно, что я им привез? Такое тяжелое. На въезде не написано название завода. Nissan GT-R справа. Ну, в общем, сейчас посмотрим, ребят. Вот, сейчас пойду в этот офис и узнаю, где мне припарковаться. В общем, мы будем разгружаться. Блин, сказали еще больше в Дебри заехать. У них там еще один склад ихний, в общем. Опять по козьим тропам, чуть дальше надо, говорят, проехать. Здесь офис. В общем, поехали. Так что квест не закончился. Все равно потом еще обратно, еще один квест.
показали мне, ну, на карте, как проехать. Я тут отметки себе поставил. В общем, поехали. Тут такая, я заметил, деревня и заводы. Заводы и деревня чисто. Скорее всего, все эти жители, они работают на одном и том же заводе. Или заводах. Вот, смотрите, еще один большой какой-то завод. О, мойка для фур. Вот автомойка. Мы так не моем, мы моем вручную. У нас свой этот керхер. И мы сами моем машины. Какая-то закусочная тут. Вот в таких закусочных обычно очень вкусно. В придорожных, таких где-то в глуши, обычно очень вкусно. Они готовят с натуральных продуктов, все, знаете, все со своих огородов. И недорого, как правило. А за мной там просто стая машин. Я даже не вижу конца ихнего. Так, а что тут по высоте? А, ну нормально все. Ага, здесь, значит, направо. Правильно я понял? Скорее всего, да. Ого, здесь стоит какой-то... Вообще в притирку к нему прошел. Вот ехал бы по Google карте, она бы меня, наверное, сюда вот завела бы. Так, нам прямо тут, да? Мне не дает покоя мысль, что надо обратно еще ехать. По всем этим протоптанным дорожкам. Так, и где-то тут заезд, типа. И где заезд у нас? Надеюсь, что не это, блин. Тропа. Нет, следующая. Вот кому пришло в голову идея построить здесь завод? Так, ну если я заехал, значит я выйду точно. Все, типа, тут должны люди какие-то вообще быть, не? Не надо? Ну, кто-то в фуре, по-моему, спит. Я ноги вижу. Скорее всего, здесь я буду разгружать. Не знаю, посижу, подожду. Если что, задом есть куда заехать, развернуться. Все, подождем твою маму. Да, действительно, надо здесь развернуться. Так, ну что? Вот идиоты, люди, которые
видят, что машина собирается ехать задом, фура, и он все равно там переходит дорогу. Он даже не думает о том, что мне его, может быть, и не видно даже. Если бы я не увидел заранее его, я бы поехал бы. Все, сейчас будут открывать контейнер и разгружать. Дебан Конриодес. Кайши Си Вандес. Рюкадис. Все, ребят, закончил я. Поехали домой. Здесь выезд такой. Зеркала не помогают. Полиция. Ага, дальше машины едут. Зеркала установлены так, что если берешь радиус, то не видно в них ничего. Так, тут ничего. Тут пусто, тут пусто. Поехали. Нормально влезли. Поехали дальше. Так, рация нам не нужна. Спасибо, бабушка. Бабушка, видите, уступила дорогу. А есть такие бабули, которые в лоб будут ехать и совершенно не будут уступать дорогу. Есть и такие. Хоть он и машет, но не совсем правильно он мне махал, проезжай. Так, ну тут вообще весело сейчас будет. Тут радиус нужен. Блин, по-моему, это светофор на датчике. Охренеть. Не очень они как-то умно здесь сделали. Совсем не очень, ребята. Да, светофор на датчике. Твою дивизию. Мне нужно подъехать, и радиус не получается взять. Мы же везде проедем, да? Когда я уже выйду отсюда, блин. Так, тут налево. На светофоре. Правильно или нет? Правильно. Или нет?
общем, два варианта. Или правильно, или нет. Третьего не дано. Еду все это время в напряжении вообще. Давай, нажми на педаль, там справа есть педаль такая, газ. Там надо нажимать на нее. Ты точно здесь, блин? Офигеть, в притирку там. Нафига они здесь завод поставили? Кто скажет? Спасибо, братуха. Так, и так мы куда-то выйдем, скорее всего. Да. Тут вообще лучше не разгоняться. Тут могут люди бегать еще. Иногда. Бабушка, она не сообразит, что сюда можно в карманчик заехать быстренько. Не сообразит. Кстати, за рулем в основном бабушки. Вот я заметил, пока мы ехали, одни бабушки были. Здесь нормально повернули. Так, я правильно все прямо или нет, блин? Да. Фу. Вот это у меня только что поджало. Все, я выбрался отсюда, ребята. Наконец-то. Ура! Так, знак стоп. Мало ли, может, гайцы где-то стоят. В туннеле вон кто-то едет без света. Его не видно. Хорошо, что он медленно едет. За это, кстати, здесь не штрафуют, если в туннеле ты не включил фары. Нету штрафа за это. Все, я выбрался, едем дальше, блин. X5. Или он такой заниженный, или он очень сильно груженный, не могу понять. Что-то его сильно кидает, мне кажется. Может, у него что-то с подвеской? Это же BMW все-таки. Здесь знак стоп. И очень часто стоят полиция. Но сегодня их нету. И ловит именно тех, кто не останавливается до полной остановки на этот знак. Так, мне надо сообщить, что я уже приехал в Кобе. И мне скажут, куда подъехать. Сейчас я посмотрю, где у меня там выгрузка. Выгрузка у нас C1 на Рок-Айленд. Ичиш Енрико Доза. Che бачиш десь? Рёкай десь. Все, да. Он сказал ехать выгружать контейнер. Не знаю, успею я или нет,
потому что контейнерные терминалы работают до 4:30, а сейчас у нас 4 часа ровно. Должен успеть. Посмотрим сейчас. Да, я успел. Причем в 4:15 подъехал. 105. Вообще отлично, то есть по времени. Сейчас буду отцеплять контейнер. Тем более очереди нету, вообще прекрасно просто. Благодарочка. Все, сейчас буду вызывать оператора. Возможно, даже закончил работу. А может и нет, сейчас посмотрим. Все может быть. Кстати, в этом терминале вот эти вот знаки стоп, вот видите, на асфальте начерчено, это знак стоп. Нужно соблюдать строго. Именно в этом терминале. А если так не сделаешь, то они позвонят в фирму и доложат, что машина такая-то не остановилась на знак стоп. И потом начальство будет ругаться. Вот такое бывает здесь. Это именно в этом терминале с этим строго. Ичиш Энрику Дозо. Сиван орите Санджику кен йодес. Рёкадес. Да, скорее всего закончил. Он сказал, чтобы я ехал. Прицеп поставил на парковку. Поехали, посмотрим. Скорее всего закончил. Все, друзья, ну вот вы и провели со мной рабочий день сегодня. Я уже закончил, отцепил прицеп. Завтра мне на 8 утра, мне уже сказали вот по телефону только что. И все, в общем, я возвращаюсь домой. Надеюсь, вам понравилось данное видео. Всего доброго, всем пока, ребят, пока.